Ой, я уже в прямом эфире. Какой классный интернет сегодня. Вчера вообще не было. А пляже-то в Турции-то. Блин, да что тут загородили? Надо вон туда идти. Я потеряла свои тапки, друзья. Я обожаю море. Вот такое прозрачное. Подождите. Вот такое прозрачное, чистое, соленое. Вот так я потеряла. Ладно, найду. Никому они не нужны, я думаю. Я боюсь с телефоном туда, конечно, пробраться очень охота. Смотрите, что творят. Зашли. Я тоже так хочу. Блин, телефон в руках. Как бы я залезла. Через вот так вот надо обходить. Через воду. Через камни. Так, друзья мои, друзья, почему-то очень жарко. Ау! Блин, какие камни острые. Угу, можно еще вон там откопать. Ну ладно, это не столь важно, мы еще все успеем. Я ничего не вижу. Вы что-нибудь видите? Надеюсь. Я нифига не вижу. Солнце светит, жара, море. Ой, так красиво нашла. Мне вот этот чувак нравится. Подождите. Я новое слово выучила. Чувак. Я не вижу. Блин. Я что показываю вам? Я не вижу. Подождите. Это я, скорее всего. Во! Теперь я что-то вижу. Вот этот чувак мне нравится. Я не знаю, в каком он состоянии, конечно, но лежит он классно. Я так тоже хочу. Видимо, тоже надо так прилечь. Новое слово, говорю, чувак выучила. Ау! Камни. Так вот, друзья, я не офигела и не оборзела. Я беру от жизни все, что нужно любому и каждому. Отдыхать в своей жизни надо не один раз в году, как делают у нас в России. Ой, блин, я тут даже этих украинцев встретила. Какие же они злые. Злые, злые. Россию со всех сторон обливают. Ну ладно, это их проблема. Не об этом речь. Вот о чем речь. Что надо отдыхать не один раз в году. А чтобы это делать, надо это уметь опять-таки делать. Поэтому те, кто говорят мне, что я обнаглела и так далее, ну, завидуют мне, видимо, да. Они-то по нескольку раз в году за границей не отдыхают. А я могу себе это позволить. Могу рассказать, как. Потому что это действительно возможно любому. Просто надо захотеть и задаться целью. Может быть. Не всем охота вот так вот жить. Они не признаются в этом, конечно. Вау! На камушке посидим. Но тем не менее, знаете, вот, ну, я не понимаю тех людей, которые
И даже летом никуда не уезжают из своего города. Тем не менее, они говорят о том, что они хорошо зарабатывают. Ну, вы покажите это людям. А какая-нибудь там Волга, я не знаю, Обь, ну, это не показатель. Вот. Вот я офигела, я обнаглела. Я сижу в Турции в октябре месяце. В июле я была во Вьетнаме. Да, я офигела, я оборзела. Но я для этого что-то сделала. Поработала. Наверное, хорошо. Блин, вода вообще прозрачная. Вот сегодня как никогда. Она и так была чистая, в принципе, но сегодня вообще. Вообще. Ничего не видно. Надеюсь, вы меня видите. Вода очень теплая.